привет, красуни! Витаю на своем канале. Сегодня я вам хочу показать дуже классные помады до 100 гривен. Помады просто вау! И, честно кажучи, навин заменят дуже дорогие бренды. И одразу говорю, что что я буду показывать, какие буду показывать вам помады, это не реклама, это мой особистый досвід, это мои улюбленные помады, с которыми я хочу поделиться с вами. И первая помада, вот такая помада, называется вид Вилд. Очень такая она прикольная. И сейчас я вам ее покажу. Ось такого червоного кольору. Дуже така. На запах вона ніяк не пахне. І це дуже добре. Мені не подобаються, коли такі ароматні помади. І ось так вона виглядає. Вона рожева, І номер 14:32. Е. Дуже класно ложиться. дуже мягкая. дуже не сушит наши губы, такая нежная. И вообще моя улюбленная помада. И зараз я вам покажу мои улюбленные помады вид Патрисия Лидо. Ось мои, на жаль, только три помады. Первая помада. Она выглядит. И кнопочка. Получается, нажимаем на кнопочку. И выходит у нас помада. Теж она тоже дуже, дуже, дуже класснючая вообще обалденная. Зараз я сниму эту помаду, намалюю ось цей, и вы побачите. А, получается номер один, це Патрисия Ледо. Ось. Так вот она выглядает на руке. Вона теж рожева, но на вид вона червона. И зараз подивимось, как она виглядає на мою губах. Все, я сняла цю помаду до того, що була на мне. І для чистоты эксперимента я намалююся цією помадой Ville Patricia Lido номер 1 Дуже шикарная. Она мягкая. Дуже классно ложится помада. Она идет как блеск, вот ближе к блеску, такая нежная. И коштует, ось сейчас вы сами побачите, сколько она сейчас коштует. Просто обалденная помада. Такая дуже освежает наши губы. Фрешер до Ледо цей помады три тона. И сейчас я вам покажу еще один тон. Ось такой, цель третий тон. Есть еще другой. Зараз мы ее откроем. Ось. Боже, это вообще бомба просто. И сейчас я намалюю свои губы. Ось с цей помадой от Патрисия Ледо номер три. Есть зеркальце, кстати, можно и так мы намалювать. Зараз я стиру всю помаду и намалюю цель, и зараз я трошечки свои губы пудрой петрушок. Чтобы было бы уже... так понятно, який колер наступной помады. Ось, и наступная помада ОСЦ. Уже классный. Просто без комочков. нижняя. Дуже классно малюет наши губы. Зволоживает их. И кошту. Вот так она выглядит. Вообще шикарная помада. Вот такая. Вообще просто бомбезная, мягкая. Классно малюет наши губы. Не скатывается. Зволоживает наши губы. То шикарно. И одна и та же помада на резных губах будет э, смотреться по-разному. Так что и наступная помада. Вид Патрисии Ледо. Ось такая. Моя улюбленная на осень, на зиму. Э, номер 6. Ось такая. И за вас Ось, она такая тоже классная, песочного полеру. Просто бомбезная помада. И зараз я намалюю своей пустасой помадой. Вообще трошечки с ароматом, ну ничего. главное, чтобы трошечки, ну не дуже сильно, потому что я не, полюб, не люблю, когда помада пахнет дуже сильно. И зараз. притрушим трошечки пудри і намалюємо цель помадою. так ну ця помада вже матовая помада ложится вона теж дуже гарно, но ця помада вже матова така для і для зимої така теплая. Ось так виглядається помада, дуже шикарна просто і И... теж класно, а Вид, відпотряси І наступні помади від LCF. Я теж обожнюю цей недорогий бренд, бренд магазину Єва. І зараз будемо дивитися, як вони, які це помади і як вони виглядають на губах. І перша помада ось така теж рожева пісочного кольору. LCF, номер тон 7. И зараз буду маливать губы. эта помада матовая. Такая она очень классно ложится на наши губы просто шикарно. Такая песочная, рожева, не скатывается, классно наносится. ой, вот такая помада. Вообще обалденная, матовая. И коштует она. И, кстати, эта помада дуже классно тормается на губах. Она у меня уже років 2 но я не дуже була знайома з цим брендом LCF з Єви, тому вона у мене була, я малювала а потім вже коли я трошечки ознайомилась з цим брендом то вже звичайно стала относиться цієї помади по іншому І наступна помада бренду LCF такого песочного кольору. До цього була помада, вона була трошечки пісочно-рожева. А ця помада ось такого пісочного, прям такого осіннього кольору. А номер 19 ось такий. Коштує вона, зараз ви самі побачите, скільки вона коштує. І зараз буду малювати свої губи. Ця помада теж матовая, но трошечки есть глянец. И она очень классно ложится на наши губы. Вот такая помада. Божественная. Я ее обожаю просто вообще. Вот так вот она выглядит. Случайно трошечки, возможно, я что-то с себе малюю, потому что Треба еще карандашиком задушивать, ну, но... чтобы показать вам. Звичайно, сейчас девчатка будут писать, что я неправильно малюю, что криво, что не тоже гадно, Ну, вот как-то так. Вот так. Это помада LCF. Номер 19, песочного колеру, тоже классная и, кстати, тоже стойкая. Вообще, и сейчас будет наступная помада. И наступная помада вид LCF. Это ось такая помада. А, номер 11. Ось такого колеру, такого бордовая. Темная вишня, шикарный колер, просто мой улюбленный колер на осень, на зиму. Я дуже полюбляю такие колера. И сейчас я намалюю свои губы. У вот нас такая помада. Дуже классная. Только, случайно, я не ровно намалювала. Треба карандаш, треба трошечки подчеркнуть всю форму. Но вот такая. Вообще, просто класс. Просто бомба. И ще шикарніша помада. І наступні дві помади у мене це Parisia Cosmetic. Теж помада по Це 64 номер і перший. І зараз покажу, які ці помади. Вони дуже круті. Я їх замовляла через додаток Єва. И подивимся. Це 64 номер. Сейчас я намалюю свои губы. Такие глянцевые. Ось вот такая помада и Бориса Косметик. Вот такая перламутровая. Тоже гарно малюют губы шикарнейшая помада, смягчает, изволоживает и а вообще, я ее просто обожнюю. Купляла я ее за, ой, свы. зараз, бачите, сколько она коштует. И еще у меня есть одна помада, от Париса Косметик. Ось такая, больше такого вишневого, темно-темная вишня. Сейчас намалюю и покажу вам, как она выглядит. Я ее просто обожнюю. Вот. И вот такая наступная помада от Pro. Вот так она выглядит. Тоже такого колеру приемная. Без запаха. Тоже шикарная матовая помада. Боже, обалденно. И мне подобается Коля. такая полтена, я ее обожаю и рекомендую, девчата, вам. Коштует помада, ось вы зараз бачите, так что, возможно, заменит даже дорогую помаду. И еще есть у меня помады ось такие, від Дуже класні помади, я їх обожнюю. Ну, зараз я їх показувати і тестувати не буду, так як вони коштують більше 100 гривень. І В наступному відео, в наступних відео я вам покажу як вони виглядають. Дівчатка, вам широ дякую за переклад. Ось такі були помади, мої улюблені помади до 100 гривень. Вам широ дякую, дякую за. Просмотр, дякую за подписку, дякую за лайки. Всех люблю, целую, побачимся в наступном видео. Девчатка, дуже приемно читать ваши приемные комментарии. Вы дуже классные, вы дуже позитивные, дуже милые, добрые девчатка. И Шира, вам дякую всего самого наикрашего. А мы побачимся уже в наступном видео. Всем пока, целую, обнимаю, до скорых встреч.